Вы до сих пор стираете в этом? Я всегда думала, что моя машинка чистая, а оказалось нет. И ваша, скорее всего, тоже. Но я знаю, как это исправить. Нужно всего лишь заказать простой хороший очиститель на Валбересе, забросить пару таблеток в барабан и запустить стирку на максимальной температуре. Они сделают все за вас. И вуаля, машинка сияет чистотой, вся накипь и плесень растворены, а вещи пахнут настоящей свежестью. Обязательно сохраним.